2 раза больше урожая малины? Легко. Лучшие сорта ремонтантной малины. Пингвин. Срок созревания ранний, подходит для выращивания на штампе, а урожайность от 5 до 10 килограммов. Атлант – мой самый любимый сорт. Фишка его заключается в том, что он неприхотлив в уходе и обладает очень крепким иммунитетом. Урожайность около 5 килограммов, а еще при полном созревании его ягодки не осыпаются. Оранжевое чудо. Подходит для выращивания в любых климатических условиях, а урожайность с одного куста до 5 килограммов вкусных, сочных оранжевых плодов. А в вашей семье любят малину? Делитесь в комментариях.